и комплексные э, механизмы садового стадо. клеточные механизмы. Э, Обоснованием э, их использования является использование аппаратов в прижиме стадо, прижиме приводило к повторному сливу короткого. Это сведения экспериментальных данных на жопу В области сильного было больше самой раны, на расположение дальше трех с половиной по краю сантиметров по краю не подавалось воздействию. Эффект усиления кровотока на 50% сохранялся около 10 минут. И э, вывод по прямой зависимости степени длительности их перемирия от величины отрицательного давления. А, все равно вопрос оптимального уровня отрицательного давления остался открытым. Клеточные эффекты. Э, в экспериментах обнаружено усиление формирования редукции питания, террористов в режиме использования высадного давления. Отмечен значимый прирост грануляционной ткани при использовании на модели ишемических ран. Увеличение формирования пролиферации эндотелиальной ткани до 200%. И э, максимальное формирование грануляционной ткани при указанных параметрах использования э, давления. И системные эффекты. Это эффект факторапии при стандартных э, цифрах 125 мм стопа на блок красном жарных э, с отношением длинных ширине черепов, где обнаружено значимое ускорение приживления трансплантата и меньшая потеря данных в сравнении э, группы да, контрольной. Контроль. Имеются данные о 100% приживлении трансплантата при критическом снижении кровоснабжения <мы> не объяснили нам и исследователям преимущества вак-терапии. Нам использован банк система наложения серебро, содержащих полиметановые и непосредственно на операционную зону. Покрывая лоскут с измененной кожей, лишь сетчатой повязкой прозолит травма или бронолит. Смену, системы мы проводили каждые три дня. Использовали рекомендуемый стандарт постоянного касательного давления 125 мм на остаток. Наш опыт позволил считать в арт-терапии ранцем целесообразно. После закрытия ран отек и формирование подоски да, могли привести к натяжению кожи. Зачастую происходят в результате кровоизлияния подоскутного кровоизлияния. Даже тренировать не всегда является адекватной мерой для устранения. На поверхности, подверженной воздействию вакуума, увеличивается приток крови к одному рецепентной рамы. рамы, что способствует нейроангионезису. Вы видите на слайде использование профиллярных госпиталов на второй межреберных препаратах использование вактерапии, эффект, профилактический эффект. В первое, результаты лечения в первой группе, там, где использовались герудотерапия. Из-за нарушения венозного штука нам удалось спасти 4 воздуха. Процесс ограничился крайне грозным что потребовало применения пластика расщепленными аутоверенными В двух случаях отметили тотальный микроз Вы видите, что на препарате, видны трамбированы линозные коллекторы. Во второй группе выжили все лоскуты, причем в двух случаях лоскуты восстановились полностью, хотя имело место образования мелких пузырей на дистантном крае. Краевое прорезывание швов потребовало только наложения единичных адаптационных вторичных штук. У трех больных произошло явление, описанное в диатуре, как скин, основы лоскута э, и утраты кожи, что потребовала повторная свободная пересадка, расчищенной кожи. Э, э, в данном случае мы использовали тол толстый трансплантат, э, причем э, после, э, э, восстановление проводили после удаления некротизированных поверхностных э, слоев. Вот, в данном случае вы видите результат лечения э, ранокистия, использован э, ротационный строковый Бекера пролеченный адекватно после варп успешно разрешилась ситуация. Считаем, что остается неизученным оптимальный уровень отрицательного давления, превышение которого может вызвать обратный эффект в виде В двух случаях нами отмечен преимущество использования варп-терапии в, в выпускном режиме. Причем мы использовали два вида мега... вакуумирования с интервалом от 20 до 8 с, с интервалом 60 секунд переменного давления от 20 до 80 миллиметров на столба. Либо э, переменное использование 5 минут отрицательного давления и 2 минуты отключения. Переменная вакуумтерапия способствовала лучшему соотношению процесса тока и оттока в камере, что положительно отражалось на оксигенации. В двух случаях нами применение, применение в постоянном режиме привело даже к микротизации, что в последующем потребовало использования свободной азотенной пластики. Средний срок использования локального отрицательного давления составил э, 7 суток. Обязательно считаем дф контроль для этого использовался аппарат МУР ну, в Великобритании, но несмотря на изменения показателя перфузиологии и мы все-таки не отметили клинические доказательства того, что вакуум-терапия повышает кровоснабжение через поврежденную кожу, что требует э, последующего исследования. Поэтому вывод для этого можно рассматривать как элемент профилактики осложнения, но механизм э, здесь это требует... достаточно различный. Спасибо. Спасибо.